Ребят, вы на канале Листоповый, и сегодня я покажу вам на обзор первое видео. Вот такого котика. В самом деле, вот, смотрите. Сейчас я расскажу функционал, все объясню. Вот здесь вот надо, в общем, два картона скрепить, чтобы у нас вот это вытаскивать. Резинку вот здесь вот приклеить. А вот это вот так вот по бокам приклеить. Резинку, кстати, очень тщательно, как видите, я крепления небольшие добавил. Теперь надо нарисовать вот здесь вот так вот вытащить и нарисовать котика. Опа. Положить его как-то туда снова. Так, опа. Ну и нарисовать здесь чего хотим. Вот я нарисовал тигриное сердечко вот такое. Вот так вот. Новости, кто играет в игру Бравл Старс. Я в нее тоже играю. Вот у меня на прошлой майке 15к было. Но мне купили новый телефон, я создал новый ак. Пока что на нем 5к только. Ладно, а перейдем к подаркам. Сегодня в Бравл Старсе раздают подарки. Это 2 мегабокса. Вот так. Не пропускайте мои видео и всем пока.